Сидят, родимые, сидят. Красота им. Еще партия подошла. Сейчас к ним же упадут. А вон лебеди. Утки. А, тетерева. Тетерева. Вообще движуха. К лебедям подлетают. Еще два лебедя. Сейчас сядут. А, там. Ага. Вот, приземлились. Там еще вода, так понятно, лужа там большая. Галдят что-то там. Лебедье-то ползает. Много их там. Там, короче, большая лужа. Там они прям вообще их там в тугую на этой луже. По ходу дела. Короче, все тут. Гуси, лебеди, утки там. Я птику бы хорошую. В таких случаях. Что-то поругались там, поорали. Призыв. Еще идут. Сейчас должны появиться. Вон они. Сейчас они все сюда и... Сейчас к этим же. Заходят. Красиво. И приземляется. Опа. Там еще толпа идет просто. Море гуся. Ой, это гуси, это лебеди. Куча лебедей вообще, вон такая. Эти зовут их. Занятно. Тоже сейчас будут заходить. Или сразу шлепнуться.
А смотрите, что есть-то, а. Смотри, сколько лебедя. Вообще пипец. Его больше, чем гуся. Реально. Просто море. Приземлились. Там их вообще толпы, просто толпы. А вон еще идут сейчас. Вон еще идут. Короче, движуха такая, а. Настоящая весенняя. Дичи раздолье, охота закрыта. Красота. Ни выстрелов, ничего. Лебедей море. Тоже будут заходить. Гусь, гусь, гусь. Смотрите, сколько гуся прет. Вообще просто его тьма. Его тьма. А вот тут раздолье нынче. Офигеть. Сколько тут его. Весь сюда, весь сюда. Весь сюда. Шикарно. Блин, там бы где-нибудь скрадок бы найти, старый, чтобы их поснимать. Вообще. Да. За сколько лет спокойная весна у птицы. Ну, все приземляется. Там их вообще собралось очень много. Еще где-то лебеди идут вроде. Блин, проспал сегодня. Поздно выехал. Лебеди. Лебеди, гуси, все смешалось. Заходят на посадку. Птички мелкие летают. Вон сколько их тут. Лебедей-то вон сколько их там сидит. Тьма. Гусь идет. Толпа. Тоже сюда к нам.
опять целый косяк здоровый. Сядут или нет? Наверное, сядут. Садятся, он падает аж прям вообще как эти, как вороны. Хуй там. Сели. Лебеди продолжают прибывать. Вон еще идут. Троица. Ну там точно. Там еще. Короче, лебедя больше, чем гуся, реально. Садятся еще.